Недавно появилась небольшая течь, начала подтекать. Вот. А подтекать начала, по всей видимости, вот отсюда вот с бачка. Вот тут вместе с порошком все выходит. Вот здесь вот так, и вот здесь была небольшая лужа. Также этот патрубок начал уже протираться. Он у нас вот так вот находится. Вот об этот противовес он протирался. Какой-то из пластмассы. Ключ на 10 советский не подходит. На 10 советский не подходит, на 11 большой. Так и не смог снять его. Сейчас будем вот отремонтировать.